Всем привет, дорогие друзья! Сегодня с вами канал Военного Кота, и сегодня продолжаем играть в метель. Да. Так. Ну, я бы хотел уже с кого-нибудь другого поиграть, вот. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже... Ладно. В целом пофиг. Так, ну чё? О, я помню это. Я это помню. Так, ну чё? Отмычка. Я помню этого маньяка. Заперто на ключ. А отмычка что, не подойдет? Ладно. Так, рыбка. Спасибо вам. Окно. Ладно. Вас понял. Так. Там тоже что-то. Угу. Под коечкой что-нибудь есть. Дощечки можно попереворачивать. Может, что-нибудь под ними есть. Так. Ну ладно. Собственно, я больше ничего не вижу, поэтому открываем замок. Хоть бы этот адов пёсель не залаял. Иначе маньяк мне устроит хорошую взбучку открыть. То есть тут типа еще и код ввести надо, да? Ладно. А без кода как-нибудь открыть можно? Ладно. Это открывается заперто на ключ. Ай, вот за что я не люблю всю эту штуку. Так, это за то, что... О, рыбка. Рыба. Так это за то, что дофига всяких ключей. Точнее, замков. А ключей ни одного нету. Главное сейчас этому дяде Пете не пойматься. Так. Без рукоятки не понять. Ой, господи. О, капканчик, блин. Слушайте, это я, конечно, сейчас чудом прошел, скажу я вам. Слава тебе, Господи. Так, надеюсь, я за собой никаких следов. Надеюсь, я никаких там следов не оставил. Да, вроде нет, я еще не успел. Сейчас выйдет вот оттуда дядя Петя из тех ворот. Такой чумной доктор. Это еще тот самый дядя Петя. Петенька. Петенька, не надо. Петенька. Отстань, Петенька. Так, погоди-ка. Петенька, иди нафиг. Что-то здесь не так. Что не так? Ну, вроде все. Фух. Блин. Напугал ты меня, дядя Петенька. Так. Ну все, кажется, дядя Петенька ушел. Вот, блин, ворона. Или кто это, я там не знаю, закаркал, залаял. Ты ворона, что ли? Или собака? Ну, ладно. Судя по всему, оперировать нам надо именно тем, что тут у нас есть.
сундук одним словом не открывается. Это плохо. Так, что делать будем? Метла. О. Главное ее потом на место поставить. Так. Знаете, что еще главное? Ни в какую из ловушек не попасться. Успокойся, собака. То есть метла в качестве рукоятки это типа вообще нет, да? Ну ладно. Поставим на место. Ну туда идти я просто не вижу смысла, потому что собака меня мгновенно застукает. Что у нас касательно окна? В окне это одежда, скорее всего, этого тупня. Туда идти тоже опасненько. Там собака. Вот, блин, не собака бы, такие бы возможности были. Сажал тут собак своих. Ладно, в камере у нас что? Заперто на ключ. Ой, ненавижу. Ненавижу. Сток сена. Что там, иголка в стоге сена или что? Вилы. Слушай, дядь, тебе не кажется, что это неразумно? Вот просто я открыл клетку, я сейчас возьму вилы, как бы. Вот в реальной жизни я бы так и сделал. Открыл бы вот клетку, вот все, отмычка есть, вилы есть. Собаку бы твою заколол, хотя, ну ладно, собака, если бы была бы хорошей, не заколол бы. И тебя бы вместе. Ой, дядь, по-моему, этот дядя вообще не знает. Счет, пожалуйста. Как действовать. Итого 21 000 рублей. Окей. Я играю в эту игру уже 2 дня и до сих пор не получил деньги. Можете ли вы дать мне немного времени? Охрана, выведите ее. Выходить. Уйди отсюда. Что случилось? Я играю в эту игру уже 2 дня и до сих пор не получил деньги. Дай мне свой мобильный телефон. Посмотри сюда. Что? Столько денег. Скачайте Gemstone Surprise Block и сможете выигрывать в игре до 90 000 рублей каждый день. Да, у Gemstone Surprise Block нет лимитов на снятие средств. Зарабатывайте 5000 рублей каждые 10 минут. Скачайте это видео прямо сейчас и получите прямой бонус 20 000 рублей. Продолжайте играть, и вы сможете выигрывать 90 000 рублей каждый день. Врет. Ой, как врет. Нагло врет. Врет, ой, как врет, нагло врет. Двигайтесь на маркер. А собака не застукает, надеюсь, нет? Тихо, собака, свои. Ключик, спасибо вам. Вопрос, от чего ключик? От двери? Нет, явно не от двери. Так, ту я вроде закрыл. Просто было бы крайне неумно, если бы я ее не закрыл. Еще один ключ. Отлично. Офигенно, просто офигенно. С тем еще, что еще ни разу не умер. Это даже не офигенно, это просто офигительно. А на кой черт тогда мне этот ключ?
Скажите мне, пожалуйста, если он не открывает эту дверь, на кой ляд он мне нужен, а? Ладно. Худшее у меня предположение, что он открывает те две двери, но собака и маньяк мне явно не дадут их открыть. Или постоянно придется от них убегать, или все-таки взять вилы, как делают нормальные пацаны, и заставить маньяка с собакой убегать от себя. Не, ну реально, маньяк, он же по сути вообще безоружный ходит. Он же вообще совершенно безоружный. Что он не может сделать? Двигайтесь на маркер. Угу. Не, ну вы, конечно, умные. Так, ничего, надеюсь, за собой никакие следы там не оставил. Главное всегда смотреть. Потому что ну сейчас явно же что-нибудь зазвенит. Может, если на шифте двигаться, не заметит. Щиток закрыт. Ключ. Ключ не поможет мне, нет? Типа никак. Крюк для веревки. Звоночек, да? Угу. Я знаю, что при открытии он сработает. И зазвенит, как вне себя. Щиток закрыт. Да. Вижу пока что только одно предположение: сдаться. Я чист. Что я чист, я ничего. Якобы нормально. Главное, чтобы он сам мне эту дверь открыл. О, ну это значит, что сейчас ролик прекратится. Да, очень скоро. Скорее всего, на самом интересном месте. Здорово, Петенька Петрович, здорово. Ой, не закрывай, плиз. А? Все так, Петрович, не надо. Петрович, ты издеваешься? Ты закрыл за собой дверь. Петрович надо мной издевается, видать. Я думал, он тупее. Однако. Так, ну что я могу, собственно говоря, поделать? Идем ва-банк. 3, 2, 1. Слабонервным не смотреть. Ржавый нож, ржавый нож. Так. Все. Все нормально, Петрович. Все нормально. Петрович, все ок. Все ок, Петрович. Не беспокойся. Все нормально, я тебе говорю. Я говорю, все ок. Петрович, все ок. Петенька. Все нормально, видишь, сижу на месте, понимаешь ли, тут плачу. Слезоньки лью. Отпусти, плиз, Петрович. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все норм, Петрович. Не кипишуй. Вроде все на месте. Тупой, конечно, Петрович.
У него сигналка срабатывала. А он еще так и не догадался. Какие-то у нас кровожадные миссии, скажу я вам. Казалось бы, по-детски так все выглядит, блин, хуже метели. Какой еще маркер? А, точно, ржавым ножом, типа, покопаться могу. А, если не могу, тогда... Ключ-ручка. Куда мне вставить? В попочку эту ручку, ключ. Опять рисковать сейчас меня будут заставлять, да? Grand Mobile — это симулятор реальной жизни, где ты можешь стать кем угодно. Получи персонажа и отыгрывай любую роль, которую захочешь. Это я понимаю. Выбирай профессию на свой вкус. Вступай в банду или создай свою.